Мне надоело, что врачи не придают большого значения храпу. Сам по себе храп безобидный, но храп– это один из важнейших симптомов остановок дыхания во сне. Остановки дыхания во сне– это не просто усталость по утрам, это состояние, при котором мозг и сердце всю ночь работают в режиме тревоги. Скачки давления, давление, которое плохо поддается лечению, повышенный риск инфаркта, инсульта. И самое опасное, что многие даже не подозревают, что у них есть такая проблема. Цепочка выглядит так. Храп с остановками дыхания. Организм каждую ночь испытывает кислородное голодание и стресс. Сосуды и сердце работают на износ. Давление скачет. Растут риски инфаркта и инсульта. Поэтому, если ваш близкий храпит, это не повод шутить. Это повод отправить его к лор-врачу и к сомнологу. Иногда вовремя выявленное апноэ спасает жизнь. Подписывайтесь здесь о лор-заболеваниях без мифов из позиции доказательной медицины.